Co? Może. Wygląda. No dobrze. Dobry dzień, szanowni drodzy. Dzień dobry, szanowni przyjaciele. Сегодня очень интересная тема. Dzisiaj bardzo interesujący temat. Которая интересует не только врачей. Który interesuje nie tylko lekarzy. Просто людей. Po prostu ludzi. Но и детей, и беременных, и больных. Także i dzieci, i ciężarne, i chorych. Речь идет о очень важном питательном веществе для нашего организма. Rzecz idzie o bardzo ważnym odżywczym składniku dla naszego organizmu. Это жирные кислоты. To są kwasy tłuszczowe. Мы как-то к этому отнеслись в 20 веке особенно, очень осторожно. Жир – это плохо для нашего организма. Он вызывает много нарушений и болезней. W XX wieku źle się odnieśliśmy do tłuszczy. Stwierdziliśmy, że on powoduje bardzo wiele chorób. My даже сказали, что жиры вызывают развитие атеросклероза. My nawet stwierdziliśmy, że tłuszcz powoduje rozwinięcie aterosklerozy. Но при этом мы не говорим о том, что все наши клетки, мембраны клеток построены из жирной основы. My nie mówimy o tym, w tym samym czasie, że wszystkie nasze komórki są zbudowane z tłuszczu. Jeden ze składników to tłuszcz. Именно мембраны. Szczególnie построены. Мембраны, czyli otoczka komórek. Кроме того, мозг на 60% состоит из жира. Mózg w 60% składa się z tłuszczu. У нас жир является носителем и выработкой большого количества различных гормонов. Tłuszcz jest nosicielem i nośnikiem i składnikiem bardzo wielu hormonów. Na przykład leptin wyrabatuje się tłuszczem. Na przykład leptina jest wytwarzana, taki hormon jest wytwarzany przez tłuszcz. A leptin uczestniczy w большом количестве различных обменных процессов в нашем организме. И формирует систему голода или насыщения нашего организма. Ten hormon decyduje o tym, czy jesteśmy głodni, czy jesteśmy najedzeni, między innymi. Но самым большим и важным достижением, которое открыли ученые в последнее время, najważniejszym odkryciem, którego dokonali uczeni w ostatnim czasie, является то, что жиры вырабатывают очень важный нейропептид в нашем организме. Tłuszcze wytwarzają bardzo ważny neuropeptyd w naszym organizmie. Он называется холецистокинин. Nazywa się холецистокинина. Кинин. Этот нейропептид является важнейшим регулятором нашей пищеварительной системы. Ten peptyd jest najważniejszym składnikiem naszego procesów trawiennych. И что важно, что если нету нормальных жирных кислот в нашем организме, нейропептида вырабатывается мало. Jeśli nie ma kwasów tłuszczowych odpowiednich w naszym organizmie, tego neuropeptydu wytwarza się mało. И тогда у нас и нервица, и тогда у нас и депрессия, депрессия, и многие другие нарушения. И wiele innych naruszeń. Когда ученые заинтересовались все-таки, какие жиры являются важными, а какие не очень. Kiedy uczeni stwierdzili, jakie tłuszcze są ważne, a jakie niezbyt. Существует три вида жиров. Są trzy rodzaje tłuszczy. Это насыщенные жиры. Tłuszcze nasycone. Которые мы привыкли видеть в продуктах питания из животных. Które wprowadzamy do naszego jedzenia ze zwierząt. И существуют ненасыщенные жиры. И są tłuszcze nienasycone. Которые находятся в растительных различных веществах. Które znajdują się w roślinach. Но оказалось, что это деление не самое важное. Okazało się, że ten podział nie jest najważniejszy. Потому что наши клетки состоят не из жиров, не животных. Nasze komórki składają się nie z tłuszczy, ani zwierzęcych. И даже не столько из растительных жиров. Ani nawet nie z roślinnych. Они должны получить специальные жирные кислоты. Powinny otrzymać specjalne kwasy tłuszczowe. И потом только синтезировать то, что нужно нашему организму. I później syntezować to, co jest potrzebne naszemu organizmowi. И мы установили эти балансы.
I my znaleźliśmy tą z naucznej точки зрения. Z punktu widzenia naukowego. Оказалось, что между омега-6 жирами okazało się, że między tłuszczami omega 6 i między omega 3 żyrami i tłuszczami żyry dla naszego ciała to są główne tłuszcze dla naszego ciała. должен быть определённый баланс. Powinna być określona równowaga. И если этот баланс в лучшем виде должен составлять 1 к 3, ten stosunek powinien być 1 do 3 lub 1 do 4. То на самом деле мы имеем баланс или дисбаланс 1 к 20, 1 к 30. Niestety mamy taki stosunek 1 do 20 lub nawet 1 do 30. То есть на каждую молекулу жира омега-3 содержится 20 или 30 жиров омега-6. На каждую формулу омега-3 мамы 20 или 30 структур молекул омега-6. И если омега-3 у нас жиры, которые наше тело успокаивает, снимает воспаление, занимается строительством. Квасы омега-3 то са успокаивают нас, тлушчи омега-3 успокаивают нас, снимают воспаление, ликвидуют станы запальные. То омега-6 наоборот. То омега-6 в противе наоборот. Нас раздражают. Раздражняют нас. Появляется воспаление. Появляются станы запальные. И мы болеем. И хоруем. Какие же жиры омега-3 наиболее важны для нашего Jakie организма? Какие квасы омега-3 са наиважнейши для нашего организма? Они содержатся в растениях. Знайдуемся в рослинах. И содержатся в рыбе. И в рыбе. В рыбе мы называем, что это жиры для мозга в основном. В рыбе мовим, что это са главные тлушчи для мозга. Потому что докозагексаеновая кислота важна для мозга, она находится в омега-3 жирах из рыбы. Квас докозагексаеновый, да, находится в рыбе, и он есть наиважнейший для нашего мозга. А вот растительные жиры, нам важны омега-3 растительные жиры, важны для всего нашего организма. Тлушчи омега-3, которые са заварты в рослинах, са потребны для решты нашего организма. Они используются нашим организмом не столько для сжигания и получения энергии, а сколько для строительства клеток. Они са потребны для нашего организма не для спалания и повставания энергии, только для будовы комурок. И казалось, что мы идем в любой склеп. Идем до якогокольвек склепу. И видим там большое количество растительных жиров. И видим там множество олеев рослинных. И каких только там нет. И какие бы ще только не хотели. И мы с удовольствием берем их. И с задоволением их берем. Но оказывается, что мы больше вредим нашему организму, чем даем пользу. Покупая эти жиры. Же бардей шкодим, ніж даємо ульгу нашему організмові, купуючи те тлушче, те олеї. Почему это происходит? Dlaczego так się dzieje? Дело в том, что, во-первых, жиры, которые находятся в растениях, имеют разное химическое строение. Тлушчи, которые знайдуються в тих рослинах, мають різну будову. В некоторых растениях больше жиров омега-3. В некоторых рослинах есть więcej тлушчи омега-3, а меньше омега-6. А мій омега-6. Тогда эти жиры хорошие. То тогда са добрые тлушчи. Например, жиры с орехов. Например, тлушчи с орехов. Льняный. Олей льняный. С дыни. Дыньовый. Они содержат больше жиров омега-3. Завирают больше тлушчи омега-3. А вот жиры, которые содержат больше омега-6. А рослины, которые завирают больше тлушчи омега-6. Находятся в косточках винограда. Например, в пестках виногрон. Рапсовом, подсолнечниковом. В солнечниках. Соевом. В соевом олею. И они для нашего организма не всегда хорошие. И они не завше са добре для нашего организма. Отдельно стоит жир омега-9, к которому относится масло олейка с оливок. Олива с оливок, то есть мамы омега-9. Но вот еще какая беда. И что есть еще недоброго? Если мы не смотрим на этикетку. Если не подшимем на этикетку. И не читаем, эти жиры как произведены.
i nie czytamy, w jaki sposób są wytworzone te tłuszcze? Oni powinny wytwarzać się tak, żeby nie naruszać struktury żyrnej kislety. I one powinny być tak wytwarzane, żeby nie niszczyć strukturę kwasu tłuszczowego. Jeśli żyr wyrabatuje przy większej temperaturze? Jeśli tłuszcz wytwarzany jest przy dużej temperaturze? To struktura żyrnej kislety łamie się i pojawiają się transżyry. To struktura tego kwasu tłuszczowego się niszczy i powstają tłuszcze trans. A transżyry dla naszego organizmu большая беда. A transżyry to jest tragedia dla naszego organizmu. Лучше тогда не употреблять олейки. Lepiej wtedy nie przyjmować w ogóle, nie jeść olejki. То же самое получается, если мы начинаем на олейках смажить еду. То samo dzieje się, jeśli zaczynamy na olejach smażyć jedzenie. Таким образом, выходит, что нашему организму нужны только жиры омега, в основном омега-3, которые сделаны на холодном отжиме, на extra virgin. Z tego wynika, że naszemu organizmowi potrzebne są głównie tłuszcze omega-3 i takie, które są wyciskane, wytłaczane na zimno i nierafinowane. Тут еще другая беда. Jeszcze jedno nieszczęście. Что эти омега-3, толченные на зиму, омега-3, тлоченные на зимно, заливаются в бутылки, вливаны са до бутылок, и хранятся длительное время. И преховываны са долгий час. За это время жиры окисляются. В тем часе тлуще се заквашают. И вот те молекулы окисленного жира, которые попадают в наш организм, и те молекулы заквашенных тлуще, которые впадают до нашего организма, вызывают антиоксидантный стресс. Поводуют стресс оксидационный. И это еще больше формирует наши болезни. И то поводует и повстают через то наши хоробы. Поэтому выход только один. Выйти есть только одно. Омега-3 жир. Тлуще омега-3. С растений. З рослин. Толченый на зиму. Толченый на зимно. И сделанный сейчас в эту минуту и выпитый в этот день. Сделанный дziś и выпитый того самого дня. Тогда это будет для пользы нашего здоровья. То тогда будет ульгом и корыстью для нашего здоровья. Они могут быть лекарством. Могут быть тогда тоже лекарством. Но могут быть и нашими врагами. Могут быть нашими врагами. Существуют технологии. Są różne technologie. Очень уникальные технологии. Уникальные технологии. В старину это был пресс. Давно тому были то прасы. Очень большие. Wielkie, неуклюжие. Niewygodne. И которые долго-долго нужно было на него давить и поддавливать для того, чтобы получить частицу масла из олейки, из какого-то Trzeba зерна. Trzeba было робить то długo, bardzo dużo czasu na to poświęcić, żeby jakiekolwiek oleje z ziaren uzyskać. Сегодня появились новые технологии. Dzisiaj pojawiły się nowe technologie. И польские науковцы стали впереди всей планеты по использованию этих новых технологий. И польские науковцы стоят в преде в выналазении этих технологий. Во-первых, они очень внимательно изучили состав жиров, находящихся в растениях. Bardzo dokładnie naukowcy zbadali ilość tłuszczy znajdujących się w roślinach. И поняли, какие растения для нас являются очень важными. И зрозумели, какие растения са для нас важны. В принципе, можно со всех растений, где есть достаточное количество жиров, не меньше 10% от массы этого растения, получать жирные кислоты. И практически с каждых рослин, которые имеют больше, чем 10% завартости олею, можно из них вытискать, вытлачать олей. Это плоды, это семена. То са насена. Но это может быть даже некоторые листья. Могут то быть также некоторые листья. Особо интересные для нашего организма следующие плоды или растения. Важны для нашего организма са наступающие рослины. Это лен. Лен, польский лен. Который выращивается без яда химикатов. Который есть вытворен, очевидно, без химии. Это пестки дыни. Пестки дыни. Szczególnie dla mężczyzn, tak? W tym числе dla mężczyzn to великолепное средство. To jest rewelacyjny środek i olej dla mężczyzn. Это олей з коноплі.
Олей з конопі, очевидно. Якщо чоловік має можливість кожен день употребляти 2-3 столові ложки правильно зробленого масла із цих трьох рослин? Якщо чоловік має можливість щоденно випити 2-3 лижки dziś wytłoczonego oleju z tych roślin? U niego nie ma szansy być balnym. Nie ma szansy być chorym. Nie rakowe procesy. Ani procesy rakowe. Nie powrzenie mielkich sosudów. Ani zniszczenie naczyń krwionośnych. A znaczy nie tu i udara, nie tu i zawala. Nie będzie udarów, zawałów. Но опять-таки во главу угла ставится один единственный важный вопрос. Только есть одно единственное важное питание. Есть хорошее зерно. Są dobre ziarna. Есть желание получить хорошее масло. То тогда есть потреба отримания добрых олеев. Но нужно еще чем-то его получить уникальным оборудованием, которое бы не испортило эту олейку. И в який способ треба узыскать тен олей, чтобы тен олей в тракте процессу вытворения не został zniszczony. Известная фирма. Знана фирма. Польша. В Польше. Сделала такой аппарат. Зробила таку прасу до вичистення олею. Небольшой имеет габарит. Которая есть невелика. Удобна в обращении. Выгодна в użyciu. И этот аппарат называется Альфа. Он перед вами. И macie tutaj ten, to urządzenie nazywa się Альфа. Меня как врача интересует не столько продажа этих аппаратов. Mnie jako lekarza interesuje nie sprzedaż tych urządzeń. Меня интересует, чтобы пациенты, то, мои чтобы пациенты, и просто пациенти, здоровые люди, просто особенно люди, дети, беременные, тяжарные, пожилые люди, у которых масса люди, проблем со здоровьем, множество проблем со здоровьем, имели доступ к хорошим качественным олейкам, имели доступ для здоровья, до добрых якостьчево олеев для здоровья. Для этого нужно зерно, которое выращено в экологических условиях. Для этого потребно есть зерно, которое выходовано в экологичных условиях. Для этого нужен аппарат, который сделает из этого зерна качественное олей. Потребна есть машина, которая сделает из этого зерна добрый олей. Ну и когда мы сделали олейку, мы не должны забывать ее употребить в течение максимум 1-2 дней. И треба не запомнить о том, чтобы максимум в ciągu jednego, góra 2 дней го зужить. За 2 дня мы выпили свои положенные ложки олейки. Przez 2 дни выпилишь мы свои залетали. И сделали новую олейку. Давки олею и робимо новый. И никак ни от кого не зависим. И не jesteśmy od nikogo niezależni. Ну и самое интересное. И najbardziej interesujące. Здоровье, конечно, трудно измерить пеньонзами. Здоровье трудно измерить пеньонзами. Но всегда человек хочет знать, а сколько стоит эта олейка, которая получена здесь и которую можно купить ее в склепе? Человек завжди есть цікавы, ile коштує тен олей, который будет можно тутай отримать, а ile олей, который в склепе? Мы затрачиваем на аппарат определенную сумму. Тратим определенную сумму пеньонзами на аппарат. Окупаем его буквально за несколько месяцев. Купуємо його, як би, за через кілька місяців. І потім в течение 10 років, коли цей апарат має срок годності. І później в ciągu 10 по обслуживанню, бо тиле має гарантії, та ми кушаємо безплатно олейки. Jemy, pijemy jak gdyby bezpłatnie olej. Tylko zatraciłem na приобретение зерна. Tylko tracimy pieniądze na kupno ziarna. I получаем массу сильного настоящего здоровья. I otrzymujemy mnóstwo silnego, wspaniałego zdrowia. Mózg. Mózg. Система элит. System jelit. Wątroba. Wątroba. Nerki. Nerki. Все наши ткани. Wszystkie nasze tkanki. Кожа. Skóra. Зависит от качества олеек. Zależy od jakości olejów. И не будет по-другому. I nie będzie inaczej. Олейки намного важнее. Олеи są o dużo więcej ważne. Чем даже все остальное. Ніж wszystko inne. Оно, конечно, все имеет важность, когда вместе идет. Wszystko jest ważne, jeśli robi się to razem. Аминокислоты, аминокваси, минералы. Минералы. Но следует помнить, что именно растворимые витамины. Жирорастворимые витамины находятся в олейках с в олейках. Витамины, которые są rozpuszczalne w
olejach, tak? A это витамин А. То витамина А. А это витамин Е. Витамина Е. Витамин К. Витамина К. И масса минералов, которые находятся в олейках, толченных на зиму. И множество минералов, которые находятся в олеях, толченных на зиму. Плюс жирные кислоты. Плюс квасы тлуштовые. Это питание богов. То есть едение богов. Отживание Боже. Так, так. Поэтому, друзья, если вы хотите иметь хорошее здоровье, если хотите иметь доброе здоровье, вы должны подумать, как сделать нормальные олейки. Повинните помыслить, как сделать нормальные олейки дома. В дому. И тогда вам обеспечено хорошее, качественное здоровье. И тогда будете иметь обеспеченное доброе здоровье. Спасибо за внимание. Спасибо за внимание.